У нас в гостях представитель интернет-магазина «Храп-шоп» Светлана Немоляева. И, как вы догадываетесь, разговор наш сегодня касается храпа, который является, в общем-то, большой проблемой. Я думаю, многие с этим сталкивались. Самое удивительное, люди часто говорят, когда им потом рассказывают на утро, что они тоже храпят. И со всеми такое случается. Здравствуйте, Светлана. Здравствуйте. Действительно, со всеми такое встречается. Поговорим сегодня о храпе. Что же такое храп и в чем причины? Причин у храпа может быть очень много. Это и врожденное искривление носовой перегородки, это и бактериальная инфекция, это полипы, это чрезмерное употребление алкоголя. Очень частое явление. Очень часто. Человек трезвый не храпит, выпил, храпит. Выпил, храпит. Очень часто явлением храпа является полнота. Чаще всего, конечно, храпят мужчины в возрасте от 30 лет. Но часто такое случается и когда молодые люди, даже 17-летние, 18-летние, сотрясают своим храпом. Я слышала о том, что одной из причин храпа может быть нарушение сердечно-сосудистой деятельности. Я слышала о том, что есть какие-то проблемы с давлением у человека и может быть храп, потому что многие обращают внимание, как только появляется храп, надо обязательно начинать следить за своим здоровьем, даже так говорят. Слышали вы об этом? Да, конечно, сердечно-сосудистые изменения являются очень часто причиной храпа. Обязательно нужно обращаться к врачу и лечить храп. Потому что храп – это действительно заболевание, очень серьезное, доставляет массу неудобств домочадцам, да. Имеет серьезные последствия. Да, вообще храп часто люди относят к несерьезному, к чему-то такому, с чем можно жить, а ведь по факту оказывается, что человек, храпящий во сне, не восстанавливается. На самом деле так. Храп часто сопровождает явление апноэ. Что это такое? Когда человек на длительное время прекращает дышать. И вот это самое опасное, потому что в данный момент прекращается кровоснабжение мозга, на утро чувствует человек себя разбитым, у него присоединяются депрессии, человек не выспался, он нервный. Ведь если разбирать весь процесс храпа, то, конечно, можно найти много причин, но, в общем-то, мы говорим о дыхании. Дыхание нарушено, соответственно, не поступает кислород в кровь. Угу. Соответственно, мозг не снабжается кислородом в должной степени. Ну, в общем-то, отсюда и все причины наших недомоганий. Порою страшно наблюдать за храпящим человеком, потому что на мгновение, ведь есть же еще особый художественный храп у многих. Да, конечно. И бывает, когда ты подстраиваешься под ритм и понимаешь, что ну храпит живой, ну что, и слава богу. А потом на мгновение человек перестает дышать. Вот это и есть. Вот это как раз и есть вот явление апноэ. Да. Угу. Действительно, оно очень негативно влияет на организм. А вот многие говорят о том, что врожденные особенности строения мягкого неба язычка также могут быть причиной храпа. Врожденные особенности строения мягкого неба, это как? Это может быть. Это недостаточная эластичность мягкого неба и язычка. Угу. Поэтому человек по жизни храпящим считается. А что, это небо сокращается во время дыхания, когда человек дышит? Ну, оно вот наоборот, вот в таком состоянии, при дыхании, да, в расслабленном, он не обладает определенным тонусом. Я специально сейчас начинаю пугать наших зрителей и саму себя, наверное, в первую очередь, потому что храп действительно при всей своей легкой такой внешней как бы не проблеме может приводить к развитию гипертонической болезни. К истощению нервной системы, потому что человек не высыпается. К стенокардии, правильно? Да, правильно. Стенокардия – это что, напомните вы? Это учащенный такой ритм сердца. Сердцебиение. Угу. Резко возрастает вероятность развития инфаркта, миокарда и инсульта. Тоже это храп является причиной такой возможности? Ну, сопровождает эти заболевания. Сопровождает? Сопровождает, да. Храп сопровождает инсульт? Нет, как бы подводит к этим заболеваниям. Храп? Да. Угу. Ну, как бы является одним
одной из причин. Уже хочется лечиться. Лечиться раз, делать профилактику два. Можно ли, Светлана, отметить какие-то основные такие векторы, советы, как избавляться от храпа? Можно. Так как в основном храпят полные люди, это, конечно, снижение веса. Я сама иногда храплю, потому что вес имею небольшой. Вот, поэтому... А кроме веса, кроме того, чтобы следить за своим весом, что еще Поэтому можно? рекомендованы, конечно, диеты, снижение веса. И сегодня как раз мы хотим предложить нашим телезрителям вот такие чудо-клипсы. Эти клипсы действительно могут сотворить чудо. А что в них такого? Это магнитная клипса. На самом деле она весит 3 грамма. Ее очень удобно брать с собой. И она позволяет человеку излечиться от данной болезни, от храпа. Из чего выполнена клипса? Клипса выполнена из стерильного пластика. Такой силиконового такого вида. Она в виде дуги. Значит, она вставляется в носовую полость, очень легко разгибается и как бы закрепляется там. Значит, и вот какие-то железочки на концах у этой клипсы. Это 2 магнитика, которые благотворно влияют на организм, повышают тонус как раз мягкого неба и носоглотки, и тем самым снижают храп, уровень шума. Уровень храпа. Ага, ну я так понимаю, что она хорошо, легко держится, да? Да, она очень легко, она не доставляет никаких неудобств комфортных. Я сама лично себе ее пробовала. А что, прям вообще исчезает храп? Или как вот это выглядит со стороны? Храп действительно исчезает совсем. Абсолютно у 100% применяющих людей. Но так как каждый человек индивидуален, каждому нужен своя длительность приема. Рекомендовано носить данную клипсу 2-3 месяца, ну, кому как помогает. То есть это не обязательно надевать только на ночь, это можно надевать и в сиесту, в дневной сон, правильно? Ну, нет. То есть в любой процесс сна, в любое время суток? Да. Носить ее каждую минуту, как нет, это бодрствуешь, совершенно не не надо? обязательно. Да, ее даже, более скажу, не обязательно носить всю ночь. Да? Да, то есть она не для постоянного ношения во время сна. То есть мы можем сказать о том, что вот этот препарат, эта клипса, улучшает дыхательный процесс. За счет чего? Она расширяет носовые проходы. Там, то есть поток воздуха уже имеет больший объем. Объем входящего воздуха имеет больший объем. Да. Ну, я думаю, что так как причины храпа у всех могут быть разными, наверняка и консультации, конечно, необходимы. Да, вы, конечно, можете обратиться к нам в центр по телефонам 8 804 333 09 00. Наши специалисты всегда помогут, но предварительно, конечно, побеседовав и, может быть, выяснить первичные причины, а затем уже скорректировать. Ну, звонок бесплатный? Да, звонок по России абсолютно бесплатный, поэтому мы ждем всех желающих. Ну, я надеюсь, что цена тоже подъемная. Да, конечно, любому будет сподручно купить данную клипсу. Ну, в любом случае, выяснить все это можно прямо сейчас по телефону. Напомните еще раз, пожалуйста. Телефоны 8 804 333 09 00. И выглядит как украшение такое, да? Как украшение индианки. Да, так как здесь находятся 2 магнитика, можно не переживать, что клипса выпадет во время сна. Вот. Совершенно держится спокойно всю ночь. Скажите, Светлана, противопоказания есть? Да, такие противопоказания, конечно, есть, как у любого прибора. Данную клипсу не рекомендуем носить беременным женщинам, детям до 2 лет и людям, которые носят кардиостимуляторы, так как здесь присутствуют магнитики. Хочется также отметить, что данное средство не является медицинским прибором. Но оно гарантированно избавит вас от храпа, мгновенно причем.
и станет надежным помощником вашим по жизни. Ну, устранить храп путем стимуляции нервных клеток, благодаря чему дыхательные каналы раскрываются, носовой проход расширяется. Да, что дает... Кровоснабжение мозга улучшается, вследствие чего ваше состояние утром будет распрекрасным, настроение повышенное. Дышим без храпа. Дышим без храпа. Хорошо, что есть методы. Хочется сказать еще о том, что регулярное использование средства антихрап приводит к различным положительным аспектам. Как то улучшает дыхательный процесс, насыщает кровь кислородом, улучшает обмен веществ и стабилизацию центральной нервной системы, избавляет от риска осложнений функций сердечно-сосудистой системы, нормализует обмен веществ и обеспечивает возможность осуществления восстановительных процессов. В уходе он прост? В уходе он достаточно прост. Он выполнен из нетоксических материалов. После каждого применения прибор споласкивается водичкой и протирается спиртом. И все. И все. И этот прибор будет служить вам очень долго и станет надежным помощником в вашем быту. Представитель интернет-магазина «Храп-шоп» Светлана Немоляева была у нас сегодня в гостях у Геннадия Малахова с рассказом о приборе, который называется «Антихрап». Ну что, будем здоровы. Спасибо вам большое за подробное разъяснение.